и показалось им совсем неблагородно без службы и на воле жить. Чтоб гою пособить, вот стали у богов царя они просить. Хоть слушать всякий вздор богам бы и не сродно, на сей, однако, раз послушал Зевес. Дал им царя, летит им шумом царь с небес, и плотно так он треснулся на царство, что по дну пошло трясинно государство. Со всех лягушки нос в испуге пометались, кто как успел, куда кто смог, и шепотом царю богиню дивовались, и поняли, что царь на диво был дан, не сытный, не вертопрашен, степей, молчалив и важен, да родством, ростом великан. Но посмотреть, так это чудо! А то в царе было худо. Царь этот был осиновый чурбан. Сначала, чтя его особо превысоку, не смеет поступить в тот год никто. Со страхом на него они глядят. И то украдкой и издали сквозь стену и особу. Но так как в свете чуда нет, к которому не прилепился свет, то и они сперва от страху отдохнули, потом царю подполз с преданностью дерзнули. Сперва перед царем ничего, а там, ну, посмотри, дай сесть к нему бочком, дай повести суши и рядом, а там, который еще поудали, царю царя суши задом, все терпит царь по милости своей. Немного погодя посмотришь, кто захочет, тот на него и скочит. В три дня наскучило с таким царем житье, лягушке новое человечье, чтобы Юпитер в болотную державу дал подлинно царя на славу. Молитвам теплым их не уля, послал Юпитер к ним на царство журавля. Царь это не чурбан, совсем иного нрава, не любит баловать народа своего. Он виноватых ест, а на суде его нет права никого. Зато уж у него что завтрак, что обед, что ужин, то расправа. На жителей болот приходит черный год. По лягушкам что ни день великий недочет. С утра до вечера их царь по царству бродит, и всякого, кого не встретит, он тут сейчас засудит и проглотит. Вот пуще прежнего и кваканье, и стон, чтоб им Юпитер снова пожаловал царя иного, что нынешний царь глотает их как мух, что даже им нельзя, как это не ужасно, ни носа высунуть, ни квакнуть безопасно, что наконец их царь страшнее им засух. А что ж вы прежние жить счастливо не умели? Не мне безумные вещал им с неба глаз, покоя не было от вас. Не вы ли о царе мне уши прошумели? Вам дан был царь, так тот был очень тих. Вы взбунтовались в вашей луже. Другой был дан, так этот очень лих. Живите ж с ним, чтоб не было вам хуже. Thank you.